Good afternoon to all our viewers. Me, your host and president of Russian British International Film Festival SIFA. My name is Люба Балагова. Our guest today is a Russian national treasure, beloved by movie fans as an icon of her country's outstanding cinematic achievements. Her screen career spans the Soviet era, detente, perestroika, the fall of the USSR, and the rise of the Russian Federation. It is my honor to introduce to you the one and only Larisa Luzhina. Larisa entered this world in Leningrad in 1939, formerly and currently Sankt Petersburg. Larisa was a two-year-old toddler in 1942 when the military might of Hitler's Third Reich laid siege to her home and started an 872-day apocalypse. It became the longest siege in world history. Larisa and her fellow Leningraders were encircled, bombed, and starved to death in an orgy of savagery. 1.5 million citizens died inside the huge tomb their city had become. Those terrible losses are greater than the combined total of US and UK losses in the entire Second World War. Larisa was five when the Germans were beaten back and the siege of Leningrad was relieved. She'd lost her father, sister, and grandmother. The little girl had somehow managed to pull through it all. This was a sign that Larisa Luzhina of Leningrad was a born survivor. Her impoverished family eked out an existence in the Baltic city of Tallinn. Larisa took factory jobs as she blossomed into a striking, vivacious teenager. She was soon getting attention and admiring glances as a model working for the Italian fashion house. Then a movie talent scout spotted her and the world opened up for Larisa. In 1959, age 20, she made her screen debut in a film called Unwanted Guests. Her rise to film stardom was meteoric from then on. Within 5 years, Larisa had not only graduated from the illustrious GIP, the Gerasimov Institute of Cinematography in Moscow, landed a leading role in the movie Four Winds of Heaven, which was a contender in Cannes that same year, 1962, a rarity for Soviet film back then. Larisa was so popular and admired, the Soviet authorities let their new star travel to Cannes, Sweden, Poland, Czechoslovakia, Iran, which was not without risk. In 1966, her second movie success saw her starring in Vertical. From then on, Larisa Luzhina's cinematic career never stopped. She played in at least 35 movies and TV shows right up to the present and toured extensively across Russia with theater productions. Today, Larisa is one of Russia's grand dame, as the French say. Today she is greeting us from her Moscow home. She is a cultural legend, a wonderful spirit, a fabulous woman who lit up Russia's movie screens. It is an enormous privilege to talk to this truly great figure of Russian arts and culture. I proudly present Madame Larisa Luzhina. Дорогая Лариса Анатольевна, здравствуйте. Здравствуйте, Любенька.
Так много хорошо наговорили, что я даже прям растерялась, даже поняла все как будто. Это огромная-огромная честь для нас и для меня лично. Слава Богу, что вы себе цену не знаете, и вы настолько приземлены и так с нами по-простому общаетесь. Но вы та высота, та вершина, к которой, мне кажется, стремятся и должны стремиться все те, кто хочет вообще обрести эту профессию актерскую. И вот здесь мой первый вопрос, Лариса Анатольевна. Какой своей ролью в фильме вы более всего гордитесь? Любонька, можно буду вас без отчества назвать, потому что ваше отчество в жизни не выговорю, это точно. Люба, конечно, Люба. Поскольку вы годитесь мне в дочери, поэтому я могу вас назвать Люба, Любаша, Любонька, Любовь. Ладно? Договорились? Конечно. Спасибо. Ну, конечно, если уже честно говорить о моей работе, о моем, ну, как бы творческом, что ли, пути, то, естественно, самая первая роль, которая мне дала, как любовь зрительскую, дала популярность, дала... так сказать, первый шаг сделала в кинематографе, такой первая ступенька, в которую вошла большой кинематограф, это, конечно, фильм «На семи ветрах» Станислава Ростоцкого. И, конечно, моя Светлана Ивашова, героиня этого фильма. Я, естественно, ее очень люблю. Меня стали узнавать, я стала, в общем-то, стали со мной здороваться на улице, стали меня просить автографы. Правда, не фотографировались, тогда еще не было, к сожалению, мобильных телефонов, и никто, как говорится, не фоткался со мной. Поэтому, ну, автографы брали все-таки. Конечно, я эту роль очень люблю. Ну, потрясающе. Я вчера специально пересматривала этот фильм. Я полностью, по-моему, всю ночь пережила все ваши фильмы заново. Это потрясающе. Спасибо. Вот на Западе абсолютно ясно, что с актерами заключают договора большие студии, они зарабатывают большие деньги. А вот и молодым, наверное, актерам, и западным актерам, всем интересно, правительство СССР, каким образом платило кинозвезды, не правительство, конечно, как это все происходило во времена СССР. Это не контракт со студией, плата за каждый фильм отдельно, государственная заработная плата. Как это все происходило? Вот нам интересно, потому что это было в том мире. Да, Любонька, понимаете, у нас были тоже договора, были, естественно, в то время, но у нас ставки очень были маленькие, там шло все от ставок. Там была ставка низшая, потом ставка там четвертой категории, третьей, второй, первой, высшая, и все шло, в зависимости от повышался наш этот тариф повышался. Но, в общем-то, конечно, очень мало получали. Я вот за картину «На семи ветрах» получила за главную роль всего 700 рублей. Еще для того, казалось бы, большие деньги, но это очень мало по сравнению с тем, что, ну, сколько картина заработала потом, пройдя по всем экранам. Но все равно договора у нас тоже заключались. Но, к сожалению, все артисты советского кинематографа, кино советского, если брать их сейчас пересчитывать по пальцам, как говорится, вспоминать их, они никто ничего не накопили за свою жизнь. У них нет никаких накоплений. Я всегда привожу пример Нонны Викторовны Мордюковой, которая входит в десятку лучших актрис мира, которой имя названо планета или звезда ее именем, которой ничего, вот у нее сейчас борются несчастные за ее несчастное наследство, которое состоит из трехкомнатной квартиры. Понимаете, у нее ни машины, ни дачи, ничего нет. Поэтому, конечно, мы получали очень мало, но мы как-то не думали о деньгах. Может, это была молодость, может, от того, что нам была важна работа, потому что ты был в этой профессии, и самое главное было сниматься, появляться на экране или появляться на сцене. Как-то о деньгах не очень думали, потому что жили немножко другой жизнью. Наверное, молодость была, поэтому, может, молодые были. И не очень нам хотелось иметь машины, там какие-то туалеты шикарные. Как-то об этом не задумывались. Ну, и очень молодые теперь, прежде всего, о деньгах, к сожалению, думают. Ну да, у нас этого нет. Мы до сих пор, наше поколение, когда тебя приглашают сниматься в сериал там или в кино, или я до сих пор никогда не спрашиваю, не ставлю вопрос, сколько там... Я говорю, мне спрашивают, а сколько вы стоите? Я говорю, вы знаете, я понятия не имею, сколько я стою, сколько вы сами считаете нужно мне заплатить, столько и платите. Ну, пытаются как можно меньше всегда заплатить, понимаете? К сожалению. Понимаю. Может быть, молодые правы, Люба, я с вами согласна. Молодые, наверное, правы, что они по-другому смотрят на жизнь. Они понимают, что материально тоже нужно быть обеспеченным человеком.
Понимаете, хочется, конечно, жить в хороших условиях, иметь хорошую, там, не знаю, машину, одежду, блистать всякими драгоценностями. Все это хочется. Это молодой, особенно когда молодой, тебе как раз и хочется хорошо выглядеть. Вы знаете, Лариса Анатольевна, я искала ваши фотографии, вот когда вы танцевали в Каннах, да? Ведь да. Ваш фильм «На семи ветрах», он вне конкурса, во внекурсной программе был, он не вошел в конкурс, да? Хотя да, изначально вроде должен был быть. Но ведь, если бы не ваш танец, да, такой славы, наверное, такой известности у этого фильма... Злополучный. Вот, вот. И я хочу сказать, что вот здесь правильно будет сказать, что правительство СССР имело строгие правила и внимательно следила за художником, если можно так сформулировать. И вы попали в немилость Министерства культуры. Да, что так... с вами случилось? Правда ли они на вас рассмотрели? Екатерина Алексеевна Фурцева, бывший министр культуры. Вот расскажите, пожалуйста, это очень интересно. Вот Екатерина Алексеевна, она, конечно, очень, так сказать, следила за нами, за всеми, за актерами. Она очень любила кино, любила театр, любила живопись. Она была очень действительно высокоразвитая культурная женщина. И она очень следила за нами, конечно. И, видно, она, я не знаю, может быть, время было такое, понимаете, за нами не только она следила, следили еще и другие люди. И поэтому, так, когда попадал за границу, то всегда присутствовал такой невидимый человек, который ходил с тобой рядом и смотрел, что ты делаешь. Тем более, что когда я помню, только собралась ехать в Канны, меня вызвали, комсомолка была все-таки, меня вызвали в комитет комсомола и сказали, прочитали целую лекцию, как себя вести, как говорить, что говорить, на какие вопросы отвечать. Сказали, что ни в коем случае. Мы ехали, мы были, делегация была очень такая мощная, в главе Герасимов Сергей Апольнарьевич был, а там Райзман, Чухрай, Кулиджанов, Познер Владимир Александрович, отец Владимира Владимировича Познера. То есть такие были мощные люди. И мы две девчонки, Гулая, Инна и я. И, конечно, передо мной, она из друга, она из театральных, из училища, а я из ГИКа, из кинематографии. И мне, конечно, поставили такие условия, что ты должна, значит, вот так-то себя вести, одна никуда не выходить, только в составе делегации, никаких танцев, а тогда твист был моден, и у нас он был запрещен у нас в Москве, ну, вообще в России, в Советском Союзе. Но мы все-таки, я жила в общежитии, поэтому у нас были возможности, иностранцев много училось, и меня учили, в общем, мы все-то там как-то, это другой мир был немножко, и мы, конечно, уходили от этого запрета, и, конечно, учили. И меня научил мой один там сокурсник, сказал, как едешь в Париж, во Францию, ты что же, типа пригласят, а ты не умеешь ничего. Давай я тебе хоть покажу какие-то азы этого танца. Так что я уже как бы умела, приехала такая. Но, к сожалению, когда действительно нам не разрешали выходить, но я все-таки пыталась выйти, мне было так скучно, я думаю, что же я буду сидеть в гостинице, в номере, и я не вижу, а мы живем на бульвар Круазет, в Карлстоне, как называется, Карлтон, да? Карлтон, гостиница, вот это известная, где все звезды собираются, и что ж ты ничего не увидишь, пока не придет делегация. Делегация в это время уехала на встречу с Антониони, нас с собой не взяли, решили, что мы молоденькие девчонки, ничего в этом не понимаем, хотя мне было бы интересно с Антониони встретиться, тем более, что я все-таки в ВГИКе училась. Мы его картины смотрели, и я думаю, пойду-ка я выйду все-таки, спущусь я вниз туда, где все, как говорится, сейчас тусуются все известные люди. Я спустилась, ну, как-то так очень скромно прошлась, между, смотрю, идет Наталья Вуд появилась, потом кто-то еще из известных артистов. И самое главное, что я познакомилась с прекрасным артистом, с Робертом Ассейном сразу. Он ко мне подошел, и он сразу узнал, что я русская. Я не знаю, почему он понял, что я русская. Он сказал, мамочка, привет, он мне сказал по-русски. Ну, я ответила так, привет, не спрашивая, почему он по-русски вдруг. Он говорит, а я, в общем, у меня из России, у меня корни российские, русские, поэтому я русский язык, у нас в семье мы говорим по-русски, я очень хорошо знаю русский язык. В общем, такая у меня была знакомство с Робертом Ассейном. И вот когда уже ко мне еще подходили журналисты, стали подходить, и один американский из Соединенных Штатов Америки журналист, который почему-то требовал все время, чтобы я обязательно станцевала твист. Твист, и почему-то именно на столе. Вот я никак не могла понять, почему на столе. Значит, представляете, советской комсомолки, студентки, вдруг ему, ей предлагают вот
Вот такое вот дело. Я, конечно, испугалась ужасно. Я говорю, я вообще-то весь не танцую, я ничего не могу и все такое. Но в это время фестиваль, идет фестиваль, идут презентации фильмов, идут банкеты, естественно, фуршеты. После каждой картины, каждой делегации устраивает встречи. И мы тоже после фильма Колледжанова, когда деревья были большими, был, естественно, прием большой советской делегации. Ну и мы все были на этой делегации. И вдруг ко мне подходит этот же журналист и говорит, и приглашает меня, сыграли твист. Он приглашает меня на твист. Я говорю, я не пойду, я не умею. И так к стенке прижал и стою, так боюсь очень. И вдруг Герасимов говорит, а ну-ка давай иди танцуй, ты должна все уметь делать, ты моя ученица, и ты должна все уметь. Ну, я думаю, раз Сергей Павлович меня так благословил, думаю, пойду я, ну, потанцую. Пошла танцевать, и в это время почему-то все остановилось, никто не стал танцевать, одна я, ко мне подскакивает латиноамериканец, начинает вытворять, а журналист исчез тут же, а он стал сразу фотографировать. И латиноамериканец вытворял такие вещи, я даже, ну, там на мостик, ну, танцевал как-то очень, очень здорово. Ну, латиноамериканцы, они вообще хорошо двигаются, поэтому все было очень здорово. А я-то так скромно себя вела. Все это сфотографировали, и на следующий день все появляется в «Паре Матч», в журнале «Паре Матч». А он как бы считался реакционным журналом, у нас в Союзе его, конечно, не было, этого журнала. Но там появляется раз, у меня даже до сих пор этот журнал есть, такой разворот, где написано «Сладкая жизнь советской студентки». Вот так вот, «Сладкая жизнь». И в платье достойно Мерлин Монро, у меня был голубой шелк, нам Надежда Петровна Леже, супруга Леже, художника французского, подарила нам с Инной по платью. Ей красного цвета, а мне голубого, такой перманш цвета, такой серо-голубоватый цвет и кружевное. И вот платье достойно Мерлин Монро, и значит, я вот так вот проводила сладкую жизнь в Каннах. Конечно, все попало на стол Екатерине Алексеевне Фурцевой, и когда следующая поездка в Карловы Вары, а после Канн сразу идут Карловы Вары фестиваль, то, естественно, у меня Ростоцкий приходит, Станислав Осич, смотрит, а моя фамилия так из списков делегаций вычеркнута красной жирной чертой. Он говорит, в чем дело? Она себя плохо вела, неприлично вела, и все такое, я не желаю, чтобы она дальше куда-то ездила. И если бы не Сергей Павлович Герасимов, и Чухрай Григорий, и Ростоцкий, если бы они за меня не заступились, то я бы, наверное, больше и перед вами сейчас и не сидела здесь. Но все-таки как-то все обошлось. Видно, ей все надоели упрашивания и разговоры с нашими большими режиссерами. Она говорит, ну ладно, пусть едет. Махнула на меня рукой, и меня включили в состав делегации. И так я побывала потом уже во многих странах. И помню, до сих пор и в Ирландии я была очень... Корк, город Корк, до сих пор запомнила. И в Осло, и в Иране, во многих городах, и во многих странах мне пришлось, посчастливилось побывать. Ну, потрясающе. Я хочу вам представить сегодня еще одного друга, большого друга нашего кинофестиваля. Это журналист из Сочи. Вы знаете, что нас поддерживает канал ВГТРК в Сочи. И всегда относится очень позитивно к нашему кинофестивалю. И когда Андрей Суриков узнал, что вы наша гостья, он к нам присоединился. И сейчас, с вашего позволения, я хочу ему передать микрофон или слово. Сейчас я его... Фестиваль-то у нас будет или нет? Меня больше всего волнует этот вопрос. Я очень надеюсь. Как хорошо, что вы об этом спросили, Лариса Анатольевна. Я очень надеюсь, что будет обязательно, да, и сегодня, на самом деле, мне ответила министр культуры Краснодарского края Виктория Лапина, она сказала, сегодня, может быть, рано об этом говорить, но мы все очень надеемся. И держать кулаки, и сегодня же мне ответила заместитель главы города Сочи, что мы сегодня по телефону будем разговаривать после нашей встречи. Они тоже очень переживают и очень волнуются, и очень хотят. Женька, не забудьте меня пригласить. Обязательно. Вы знаете, Лариса Анатольевна, я, может быть, сейчас не здесь и не место это говорить, да, но вы в этом году будете одной из самых основных гостей. И на это есть большая причина. Так что... Здорово. Ой, дай Бог дожить до этого. Тогда я слово передаю Андрею Сурикову.
Добрый день, Лариса Анатольевна. Приятно вас приветствовать из Сочи, куда, как видно, вы не против приехать еще раз. Будем вас очень ждать в конце года. Вы много сказали о Каннах, но все-таки я хочу еще на эту тему вас спросить. Вот вы оказались там в возрасте достаточно юном, да? Наверное, это была ваша первая поездка. Вы еще вчерашняя студентка. Первая, самая первая. Да. И вот вы девушка из Советского Союза в 60-е годы оказались в западной стране. И не просто в западной стране, во Франции. И не просто во Франции, а в столице фестивалей европейских. Вот увидев все это, у вас было ощущение, что вы попали на другую планету? Ну, если было ли Да, и если да, то с какими ощущениями вы вернулись потом в Москву? Вы знаете, если честно сказать, было, конечно, ощущение, что ты попал, ну, может быть, не на другую планету, но в сказку. Вот действительно в сказку, потому что студенческие годы, это был первый курс института, я только пришла на второй, где мы жили в общежитии, где мы там, стипендия всего 23 рубля была у нас в месяц. Конечно, мы были очень ограничены во всем. Во-первых, было очень тяжело, что нас, женщинам особенно, потому что, как говорится, ничего хорошего, хороших вещей ты себе приобрести не мог. Мне было немножко легче, потому что я из Эстонии. Понимаете, я все-таки из города Таллина. А Эстония тогда, и Таллин считался как бы за границей все-таки. Поэтому я как бы немножко мягче все это воспринимала, чем, предположим, Лена Гулай, для которой все было необычно, необыкновенно, все, что происходило в Каннах. Но для меня тоже это была сказка, потому что многих вещей я, например, ну, не знал, я, во-первых, когда увидел витрины, это сейчас мы ходим и смотрим, у нас, может быть, витрины лучше, чем за границей. А тогда это для нас был целый, просто, ну, как будто вот, не знаю, в сказку, в какую-то чудесную страну попал, вообще, ну, я не знаю, Золушка, которая превращается в принцессу. Вот у меня было такое ощущение, когда я смотрела на все витрины, так хотелось все это иметь, хотелось все попробовать, все на себя надеть, но, к сожалению, денег у нас не было. Совсем не было никаких денег, поэтому купить ничего нельзя, не было возможности. Но все равно вот эта вот красота, которую ты там видел, вот ведь этот набережная Круазет, вот этот сам Карлтон, эти красивые звезды, которые появлялись, они такие, в таких красивых туалетах. Мы, конечно, очень скромно были одеты, но все равно мы, как бы, так сказать, не очень-то там терялись, если уже честно говорить, потому что нам Надежда Петровна Леже уже рассказала эту историю, жена художника Леже. Она нам помогала, она взяла на нас шеф, над нами шефство, и она нам предоставила машину, возила нас по интересным местам, показывала, даже на выставку Леже возила. И еще, конечно, меня поразило, я познакомилась там с удивительным человеком, с Марком Шагалом. Меня, конечно, это очень поразило. Представляете, мы знали, все-таки в институте кинематографии у нас было изобразительное искусство, и, конечно, мы знали о Марке Шагале, но для меня это был какой-то человек недосягаемый совершенно. И вдруг Лев Николаевич Кулиджанов, Лев Александрович, то есть, пардон, Кулиджанов предлагает нам поехать в гости к Шагалу, сыну Гулая. И мы обрадовались так, он с ним был дружен. И мы, когда приехали к Шагалу, я смотрела на него как на богожителя, потому что сразу попала эта картина висит, где их свадебная с женой картина, они летят над Парижем. Вот это все, это, конечно, да. Вот это все, что мы попали в такую сказку, которую я себе не представляла, будучи в России, в Советском Союзе, понимаете? Да, но потом-то принцесса с бала вернулась, ну, вернулась к себе, да. И что? И что? Ну, ничего такого страшного не произошло. Пришлось просто, понимаете, был восторг. Во-первых, люди, которые, студенты, мои друзья, все, которые меня окружали, все, конечно, пытались расспросить. Поэтому для меня это было уже как выступление на сцене. Я все свои впечатления принесла в общежитие в наше. И рассказывала всем своим девчонкам, мальчишкам, которые вместе со мной учились, моим коллегам, товарищам. И они все это тоже воспринимали как такой интересный, сказочный какой-то, не знаю, представление, что ли, это для них было. Ну, конечно, конечно, ты окунулся снова в чай, который заварен уже по третьему, четвертому разу, кусочки черного хлеба, вместо того, что ты попробовал все в Каннах, что нам там, какие нам блюда накрывали, какие столы были. Я первый раз увидела мороженое, которое было в виде лимона.
и оно висело на дереве. Я думала, что же это такое? Оказалось, что это мороженое, которое можно есть ложкой. А сейчас у нас оно тоже есть. Ну, а крамольных мыслей, что что-то не так, знаете, в нашем королевстве не возникало? Нет, вы знаете, я очень любила, кстати, Францию, я любила Париж, потому что мы как раз были воспитаны на французской и литературе, и как раз мы все читали там «Собор Божий», «Нотр-Дам», и ну, всех читали, в общем, французские писатели, и... Поэтому как-то Пассана и Гюго, и всех. Нам как-то хотелось... У меня такое ощущение было, что я знала хорошо Париж. Понимаете, когда я приехала в Париж, у меня было ощущение, что я здесь жила раньше. Я жила. И когда я... Ну, остаться мне не хотелось. Вот я могу честно сказать, я прожила уже до 80 лет, поэтому мне моя родина дороже всего. Вот как бы там ни было, это не громкие слова, это не пафосные слова. Я люблю Россию, как любил ее в свое время Есенин. А я очень люблю еще и Есенина. Поэтому у меня желания не было. А потом в Германии работала 4 года. Могла бы спокойно, мне предлагали остаться там. Но я тоже не осталась. У меня потом будет вопрос по Германии. Не будем забегать вперед. Так, Андрей, у тебя еще один вопрос? Ну, я могу пока вернуть тебе слово. Тогда мой следующий вопрос как раз будет касаться Германии. За время работы в ГДР вы снялись в 6 картинах, в том числе 2 многосерийных. Да. Правильно? Здесь же вы впервые сыграли роли из русской классики Марию Николаевну в «Внешних водах». Да, и Варвару. Павловну в «Дворянском гнезде», поставленных по одноименным романам Ивана Тургенева. Мне очень хочется сказать, что немецкие зрители... вас полюбили и высоко оценили вашу работу. По опросу одного из журналов вы были признаны популярнейшей актрисой в ГДР. И роль, сыгранная вами в телевизионных фильмах «Доктор Шлютер», встречи были также высоко оценены. И за участие в фильме «Доктор Шлютер» вы стали лауреатом национальной премии ГДР. 2 получали награду «Золотой лавр телевидения», а также награду общества германо-советской дружбы «Золотой знак». Да. Но теперь к вопросу. Будучи в Германии, вы столкнулись с проблемами. Во-первых, это язык. Вы заучивали наизусть, ну, актриса, великолепная актриса, и это талант. Конечно, вы очень натурально говорили. И второй момент – у вас есть кадры, где вам нужно было сниматься в купальнике и, как сейчас сказали бы, топлес. Я знаю, как вы этому всему сопротивлялись. Директору удалось вас уговорить, удалив всех с сайта. И вот вопрос в связи с этим. Это же профессионализм, вы сыграли великолепно. Но вопрос вот в чем. Вот если сегодня молодая актриса не хочет принимать эту роль топлес, но она хочет играть в этом фильме, и ей предлагают, она потеряет эту возможность, если она не будет сниматься, что вы посоветуете актрисе молодой? Я считаю, что если ты... Вообще, честно говоря, я считаю, что если ты красива, у тебя хорошее тело красивое, что, в общем-то, ты произведение искусства, как говорится, таково, то почему тебе его не показать? Пусть все полюбуются этим произведением искусства. Я, кстати, не против. Мне нравится только, если это входит в концепцию самого фильма, в идею, в интригу, не знаю, там, в само содержание фильма, в эту жизнь. Если это все вытекает логично, чтобы появиться в таком виде, в обнаженном, или там с любовной сцены какая-то постельная, как сейчас называют, то почему бы это нет? Но когда это просто навязывается зрителю, абы показать просто красивое тело женское, или абы показать просто какую-то любовную сцену, то я против этого. А так я считаю, что...
Но если она не хочет, ну тогда, милая моя, надо что-то выбирать. Или ты играешь эту роль, или ты не играешь эту роль. Если ты не можешь... Но кто-то же все равно же... Многие же западные, кстати, голливудские актрисы тоже не все снимаются в таких сценах, в обнаженных, где не обнаженных. Кто-то все равно дублирует. У меня тоже была дублёша, кстати, в фильме «На семи ветрах». Мне нужно было тоже до пояса раздеться. Топлес, кстати. Но я отказалась. Я сказала, я не буду этого делать. Мне сказали, что со спины тебя снимут, ничего страшного. Я расплакалась, сказала, не буду. Режиссеры очень хитрые. Режиссеры же, они такие, они бьют на самолюбие, на твою какую-то, не знаю, именно на самолюбие, твою. И он сказал, хорошо, ладно, не надо, давай сейчас возьмем мы эту самую натурщицу, она снимется спокойно. И вот когда я увидела натурщицу, я сказала, нет, я буду сама сниматься. Понимаете, вот он точно, он понял сразу психологию. Так что, наверное, многие и сейчас так поступают с теми актрисами, которые не хотят раздеваться до пояса или полностью. Мне очень понравился ваш ответ. Вы говорите, что это часть вообще арт, культуры. Конечно. Но если она этого не хочет, допустим, в Голливуде, вот движение женщин как раз связанное с тем, что женщин заставляли делать то, что они не хотели, если они отказывались, то у них ломалась, разрушалась карьера. И в этом смысле, наверное, вот из вашего рассказа я понимаю, что вполне очень прилично происходило. Вы отказались, но, с другой стороны, вам не понравилось тело этой женщины, модели. Она очень красивая была, вы знаете. Ну, я решила, что к моей Светлане Вашовой это тело не подходит, потому что Светлана такая угловатая, с мальчишеской фигурой, с маленькой грудью вообще. Так зачем же показывать будет какую-то красоту там на экране? Я лучше решила сама такая, какая есть, уж такая и покажусь. Ну, я ничего не могу сказать, я влюблена во все ваши роли. Поэтому скажите, пожалуйста, вы смотрите сегодня какие-нибудь фильмы? У вас есть какие-то особенные любимые фильмы, я бы сказала, фавориты? Вы знаете, или иностранные даже, какие? Любые. Честно говоря, я только смотрю иногда, когда бываю на кинофестивалях, да. Вы, кстати, мне очень понравилась ваша картина. Это не потому, что я сейчас хочу сделать комплимент вам, но я действительно просто очень мне понравилась Кантемира картина. Очень «Дылда». Я посмотрела ее тогда, для меня я поразилась и как-то по-новому взглянула вообще на военный фильм, понимаете, на ту ситуацию, которая происходила послевоенное время, и на тех женщин, которые прошли войну. И мне действительно понравилась картина. Я сейчас смотрю, вот я, например, смотрю иногда военный фильм, очень редко смотрю, потому что я не совсем их воспринимаю. Мне кажется, что они как бы сделаны все правильно, все хорошо, все правильно плачут, все как-то как будто одеты, все соблюдено. Но мне такое ощущение, что не хватает какой-то души. Я не знаю, это для меня лично того, что я сама прожила войну и прожила блокаду, и, наверное, все это у меня где-то в крови находится. Я очень четко воспринимаю все ту искренность, которая идет с экрана. Если она меня не затрагивает, значит, я уже картину смотреть не могу. Хотя вот я недавно посмотрела очень неплохой фильм. Называется, вот я его называю «Маршрут бессмертия», а он называется как-то по-другому. «Поезд бессмертия», я вот забыла сейчас точно, но я его называю что-то «Маршрут бессмертия». Это про первый состав, который Ленин вывозил блокадных людей из Ленинграда. И мы как раз с мамой попали в этот состав, потому что это был 44-й год, когда первый раз была Ладога, через которую дорога жизни, а потом открыли вот железнодорожную дорогу, которая шла из Ленинграда уже в Сибирь. И вот мы как раз попали в этот вот маршрут, в этот бессмертие. Вот это я посмотрела, и мне он тронул этот фильм, понимаете, очень тронул. И потом я как-то действительно вот мало смотрю в последнее время. Вот сейчас даже в изоляции только пытаешься что-то, может быть, там посмотреть. Ну, у нас здесь с компьютером какие-то неполадки, все, связи нет особой. И когда прерывается все, я начинаешь раздражаться, и ты не воспринимаешь все происходящее. Хочется на большом экране все смотреть, настоящее кино. Ну, я передам Кантемиру
то, что вы сказали. Обязательно передайте сцена, ему. Потому что вы... Я даже не знала, что он, там была высокая оценка в Каннах. Я ничего об этом не знала. Я пришла смотреть тогда в Сочи, просто посмотреть картину. Она в заключении, была в заключении. Да, это фильм закрытия. Да, фестиваля. Да, да, да. Я, по-моему, пришла, думаю, ну так, посмотрю, ну, еще очередной фильм. Я даже не знала, что это, к вам он имеет отношение, родственник. Как-то вот до меня как-то не врубилась я в это во все, понимаете? И вот я посмотрела, была поражена. Такие и актрисы обе хорошие, очень хорошие. Я очень благодарна. Тем более, что история как раз происходит в Ленинграде и касается женщин. Да, да, в том-то и дело. Ленинграда, и что вы увидели эту искренность и чистоту, спасибо вам огромное. Я ему обязательно передам. Теперь Андрей Суриков готов снова задать вам вопрос. Это ВГТРК Сочи, я его запускаю. Угу. Андрей? Андрюха? Да, да, да. Все, сейчас. Слышно меня? Да, сейчас слышно. Лариса Анатольевна, вы уже в самом начале своей карьеры снимались с коллегами, которые потом стали, ну, гордостью нашего кино. Это Быков, это Лучко, это Тихонов. Тихонов. Вы тогда, оказавшись в этой компании, что думали об этих людях? Вы их воспринимали как-то по-особому? У вас было предчувствие, что ими будет гордиться страна? Понятно, о себе вы не могли тогда ничего сказать. Вы не знали, что вас впереди ждет. Что вы думали о них? Ну, я к ним ко всем с уважением относилась, потому что я, вот как бывает, когда к тебе подходит кто-то из зрителей, говорит, ой, можно до вас дотронуться? Вот у меня такое было чувство тоже. Мне хотелось к Ларе Степане подойти, до нее дотронуться, погладить ее. Пилявская, которая была потрясающей актрисой МХАТа, удивительно совершенно актриса. Мне тоже хотелось, до Троиновского. Они все для меня были какими-то, вот опять же, вот небожителями, понимаете, в то время, как для студентки. Все-таки я еще второй курс института только был. Конечно, я, может быть, с такими, вот там снималась Люся Чурсина, ну как-то я себя чувствовала на одном уровне тогда. Я не знала, что из нее получится такая великая актриса в будущем. Даже как-то об этом не думала. Я чувствовала себя достаточно на равных кто там еще молодые были актеры, вот с ними. Крамаров, вот, например. Крамаров, Ромашин, Толя, тоже как-то мы более-менее были, ну, еще были никому неизвестными, понимаете? Невинный. Ромашин Толя еще тогда не очень снимался. Невинный, Вячеслав. Невинный, да, Славочка тоже. Ватаев из Баку. Ватаев... Баку, по-моему, из Баку. Нет, Кабардино... А Ватаев, кстати, он не Кабардино-Балкария, нет. Я сейчас вот даже не могу вспомнить. Ватаев, у него еще... Ватаев, где я... там? Знаете, я его специально гуглила и пыталась понять. Северный Кавказ, но я... Да, по-моему, там где-то есть аллея актеров у них. Город в каком же там? Он из Владикавказа. Владикавказ, нет. Да? А, значит, он из Владикавказа, точно. Да-да-да, да, и Северная Осетия. Северная Осетия. Вот, и они тоже были, только мы все начинали. А вот эти уже были... Тихонов вообще боялся на него посмотреть, потому что я знала, что в это время я видел все его картины, и последний был «Две жизни», где он играл такого очень офицера, такого белого офицера, очень такого, ну, не знаю, там, аристократа, с таким надменным лицом, надменным поведением. И он такой появился в нашей картине, я боялась с ним даже заговорить, понимаете? Но потом, ну, они настолько к нам относились по-хорошему, они были такими партнерами удивительными, которые помогали тебе во всем. Они просто вот меня лично оберегали. У меня очень плохо складывалась роль, меня хотели снять с этой роли. Не получалось, Ростоцкому все это не нравилось. И вот они все-таки так старались сделать меня, окружить такой теплотой и таким вниманием, и помочь в каждом слове даже, в каждой интонации, в каждом жесте, помочь мне сделать так, чтобы я была... все-таки очень натуральный на экране. И это у них получалось. И я им за это благодарна. Кроме, кстати, Вячеслава Васильевича, который мне не помогал. Он только к концу фильма стал ко мне более-менее нормально относиться. А вначале у нас с ним был конфликт. Ну, честно. Хорошо, а вы Стоцкий? А?
А Высоцкий, что с ним? Высоцкий. Ну, Высоцкий, вы знаете, когда мы снимались «Вертикали» с Володей Владимиром Семеновичем, он тоже тогда для меня не был таким, это был все-таки 66-й год, он еще не был тогда таким, то есть он был уже известным, но к узкому кругу людей, так сказать, его друзей, знакомых, там, где он мог, имел прийти, взять гитару в руки и спеть свои песни. Но уже были очень хорошие песни написаны к 66-му году, действительно. Потому что я помню, как он пришел к нам домой и спел вот «Спасите наши души, мы видим от удушья, спешите к нам, услышьте нас на суше, нас все глуши, глуши, и ужас свежих туши напополам». Вот эта песня, я помню, уже была написана, уже были написаны многие «Тау-кита», и ну, очень много хороших песен к тому времени. Но когда я стала... Это уже после фильма было. После фильма. Это я, когда 67-й уже год. А в 66-м я еще не очень. Когда я с ним познакомилась на картине, я воспринимала его как ну, нормальный мужчина, нормальный, симпатичный парень. Ну, так, невысокого росточка, какой-то такой небольшой, особой красотой не отличается. Но когда он брал в руки гитару, то, естественно, здесь вот все менялось. Он становился просто неотразимым. Ты в него окунался и просто тонул в его голосе, в его глазах, вообще в текстах, которые он произносил, в этих его стихах, в этих песнях, мелодии, во всем. И поэтому, конечно, после картины только, когда уже вышел фильм на экран «Вертикали», эти песни впервые прозвучали открыто для всех людей Советского Союза, понимаете, когда вот тогда уже он стал очень популярным. И вот тогда наши, к сожалению, пути разошлись. Я после 68-го года больше с ним не общалась. Только изредка, когда он приезжал, один раз на Мосфильме встретились, и он мне страшно не понравился, потому что он стал таким французиком очень. Это французик. А был такой крепыш хороший, русский парень, а потом стал таким субтильным французиком. Хотя талантлив он остался, как был, таким и остался. Спасибо. Я его люблю все равно до сих пор. Спасибо. Но я люблю его как друга, как человека, как актера, как певца, как поэта. Понимаете, не как мужчину. Все думают, что у нас был роман, у нас не было с ним романа никакого. К сожалению, может, лучше было бы, если бы кто знает. Люба, у меня потом еще будет обязательно еще один вопрос. Здесь у меня напрашивается вопрос. Вы говорите, у вас ничего не было, а знаете, вот когда вы читаете такие строчки, наверное, я погиб, глаза закрою, вижу, наверное, я погиб, робею, а потом, да мне до нее, она была в Париже, я вчера узнала не только в нем, а в том. Ну да, вы знаете, просто Володя, действительно, он, когда я же рассказываю, что я же первый попал раз за границу, а потом много было стран, у меня были потом Осло, был Иран, был Прага, Варшава, все это я же им рассказывала во время съемок, потому что им это было интересно. Вот как Андрей спросил меня, как было после возвращения из Кан, да, вот, конечно, для наших ребят, для моих коллег, которые снимались в фильме «Вертикаль», они никто не были ни единого разу за границей. Конечно, если Володя брал гитару, пел свои песни прекрасные, то я только могла что? Кто-то байки рассказывал, кто-то рассказывал какие-то театральные всякие зарисовочки, а я могла только рассказывать о загранице то, что им было очень интересно слушать. Володя это впитывал в себя, ему так хотелось попасть за границу, а он был не свободен, он был запрещенный, его не выпускали вообще никуда. И поэтому, конечно, вот он влюбился, может, он просто ко мне проникся симпатией, на самом деле, может, я ему понравился, не знаю. Нас, он ухаживал, как он за любой девушкой вообще-то ухаживал. Он такой вообще был влюбчивый человек, Володя. И, может быть, он только понял, что у нас с ним ничего не может получиться. Вот он написал, наверное, я погиб, но ладно, куда мне до нее? Пусть пробуют и они, лучше пережду, в конце он сказал. Вот так и получилось. Так что осталась только песня, которую я очень благодарна за эту песню, хотя... Все, она не так давно стала известна, что она для меня написана лет 30 назад, благодаря Станиславу Сергеевичу Говорухину. А так бы, может быть, никто и не знал, что она мне написана, потому что я молчала об этом и никогда об этом не говорила. Но вот Говорухин все это так придал такой гласности, эту историю нашу. Ну, это замечательная история.
Я как поэт могу вам сказать, что человек невлюбленный не может написать таких строк. Ну, мне очень приятно, если это оно так было. Вот Андрей спросил о партнерах ваших, мужских, хороших, актерах, сильных, да, созвездие какое было. Но и все-таки, кто был вашим лучшим мужским партнером? Вот одного вы можете назвать? У меня, как ни странно, вот сколько, у меня же прекрасные партнеры были. Но я сейчас начинаю вспоминать, пропуская все фильмы, у меня не было ни одного романа ни с кем, вы знаете, с партнером, с героем. Я не знаю почему, хотя мне очень нравился Анатолий Кузнецов, мне очень нравился Толя Ромашин, мне нравился Влад Заманский безумно, Игорь Ледогоров. Ну, Тихонов я не буду говорить, потому что мы с ним в таких отношениях были, поэтому я об этом не вспоминаю. Мне нравился каждый артист, с кем я снималась. Георгий Бурков, я обожала его. Это удивительно, некрасивый, но такой обаятельный, такой интересный, такой умница, такой рассказчик, что можно было в него просто влюбиться. Я, может быть, и влюблялась, но у нас... Мне не все нравились. Я не могу даже вот кого-то отдельно выделить, понимаете? Все очень... А Смоктуновский, Иннокентий Михайлович, с которым я снималась один раз в своей жизни, благодарна судьбе, что она меня свела в фильме «Исполнение желаний» с ним. Я помню, как он мне помогал. Все говорили, что Смоктуновским работать сложно. Он тянет одеяло на себя. Я не знаю, мне он лично помогал. Он мне рассказывал, как нужно себя вести, как такой высоты женщина, аристократка, голубая кровь, как так называем, как она должна себя держать, как разговаривать, как смотреть, как поворачивать голову. Это все он мне преподавал, говорил. Я ему за это очень благодарна. Так что как можно было? Я в них, система всех была влюблена, но на это была только моя влюбленность и все. И поэтому я отделить кого-то одного от другого я не могу. Я ко всем с небольшой любовью отношусь. Прекрасно. Вот такой вопрос. Вы молодая актриса, очень красивая, талантливая. Есть. Мой внук улыбается, смотрит на меня. Вы потрясающе красивая на самом деле. Вы знаете, такое сияние на самом деле есть. Спасибо. Какие у вас были... Вот были же какие-то проблемы. Ну, не может быть, чтобы все было прям вот так гладко. Вот как у актрисы, например. Нет, как гладко не было. Конечно, у меня были какие-то влюбленности и все. Но 4 раза замужем все-таки была, понимаете? Так что уже... Ну, как ни странно, как цыганка мне... Как мама моя говорила, что подошла цыганка к этой коляске, где мама меня возила, катала. Она говорит, ой, девочка, говорит, у вас хорошая. Черные волосы длинные были. Она говорит, только с черного с длинными волосами будет много мужчин, но останется в одиночестве. Ну, так и получилось. Так что вот сижу сейчас в одиночестве, в изоляции. Одна. Ну, мои только мужчины меня окружают, это мои внуки. Ну, а где наши годы? Вы очень красивая женщина. И Любонька, всегда... О чем вы говорите? Вы что? Вы знаете, я всегда верю, что время, оно такое понятие, оно же не приклеено, понимаете, к стене. Поэтому хорошего друга, или мы не знаем, как наша судьба повернется. Это всегда загадка жизни Бога. Мы не знаем. Вы очень красивая женщина. Это все, что я могу сказать. Ну, вы знаете, честно говоря, мне уже ничего и не хочется. Мне не хочется никакой любви. Мне не хочется, чтобы рядом со мной был человек. Мне не нужно вот этого, чтобы мне преподносили. Я думаю, что я смогу дожить столько, сколько смогу сама взять себе стакан воды налить. Надеюсь на это. Вы окружены любовью своих детей. Вот я разговаривала с вашим внуком, он очень внимательный, Матфей, да? Да, Матюша, да. Он помог. Он взял мою фамилию, кстати, между прочим, я ему еще за это благодарна. Он сказал, это... Павлов-Лужин, хоть рот продлится мой. Вы полностью окружены любовью. Вот мне интересно, среди ваших внуков есть кто-то, кто, вы думаете, выберет эту стезю? И выберет... Любочка, у меня такое чувство, что нет, наверное. Нету. Я не знаю, может быть, младший Прохор. Ну, я тоже думаю, что у него пока
такой сумбур в голове, что он не знает, что он хочет. Он занимается музыкой, он занимается театральной студией, он занимается английским, он занимается еще чем-то, у него масса всяких занятий, но конкретно пока старший уже у меня заканчивает в этом году МГУ, причем факультет глобальных процессов, я до сих пор понять не могу, что это такое. Вот закончил он МГУ, да, уже, причем очень, по-моему, хорошо закончил. Вот Матвей еще пока решает, куда ему идти. Собрался в АВГИК, но сейчас вдруг раздумал. Может быть, соберется. Но он хочет пойти не на актерский, а на звукорежиссерский или на продюсерский, кстати. Ну, хочет быть продюсером. Это недалеко. Это все-таки недалеко. Это... Да. Вот. А так, я не знаю, пока я вообще не очень хочу, чтобы они шли по этому пути, потому что очень сложно, сейчас очень трудная жизнь актерская, так много артистов. Помните, такой был анекдот, когда еще Екатерина, опять же, наша любимая Екатерина Фурцева, было собрание такое, она говорила, что уж очень много артистов стало, много артистов, надо, наверное, может быть, закрывать учебные заведения, чтобы не было так много артистов. А Борис Ливанов, отец Василия Ливанова, народный артист МХАТа, он поднял руку и говорит: «Екатерина Алексеевна, а вы их не пробовали дустом?» Понимаете? Чтобы их меньше. Вот я говорю, сейчас столько артистов развелось, тоже, наверное, уже пора их дустом посыпать, потому что огромная армия. Когда приходишь на кинопробы в сериал какой-нибудь, то перед тобой вот такая доска, и там 300 фотографий висит. 300 фотографий, то есть сколько там всяких эпизодов, вторых ролей. Понимаете, что действительно стать просто второстепенным актером, где-то висеть там, не знаю, 30-м или 40-м, я этого для своих внуков не хочу. Уж если быть, то нужно быть первым. Так может, они выберут себе такой профессию, где они будут первыми. И то, что будет им нравиться. Согласна, согласна. Андрей, передаю слово. Лариса Анатольевна, я хочу вас спросить, что вы думаете о званиях? О званиях? Да, о званиях в артистической среде. Объясню, почему спрашиваю. Согласны ли вы с тем мнением, что в системе отношений между зрителем и артистом звание не имеет абсолютно никакого значения, то есть вообще никакого? Что оно имеет значение только в отношениях между чиновниками от культуры и артистами. Вы знаете, я даже не могу, не знаю, как на это ответить, потому что мы настолько привыкли в Советском Союзе, что были звания всегда, и сегодня, на сегодняшний день они тоже существуют, что все-таки всем как-то, все как-то стремились все-таки идти к тому, чтобы даже не... Не только там, чтобы работать и получать радость от своей профессии, но все-таки хотелось, чтобы тебя как-то отметили, что какое-то, может быть, звание давало уважение какое-то к тебе, не со стороны только чиновников, но со стороны зрителя было. Понимаете, потому что вот даже сейчас, когда у нас много спектаклей антрепризных, да, и вот когда ты едешь со спектаклем куда-то, приглашающая сторона всегда говорит: нам нужно, чтобы были народные артисты. Народные артисты в этом самом, в рекламе, да? Значит, зритель идет на народного почему-то артиста. Но вам не кажется, что это ошибка, что это иллюзия, что человек, увидев афишу, он смотрит, нравится ему этот артист или нет, а не на то, какое у него звание. Мы же имеем массу примеров, когда никаких званий не было. А значит, там, вот те люди, которые занимаются пропагандой тех же спектаклей, фильмов, они должны к этому как-то, они не должны воспринимать это, что вот, ах, народный, значит, что вот это вот получается лучше, лучше будет картина, лучше будет спектакль. Это совершенно не обязательно. Володя Высоцкий не был народным, все это знают, а все... Он никаким не был, у него не было никакого звания. Вообще никакого, ни заслуженного, ни народного. Но это, я к этому отношусь совершенно... нейтрально. Мне кажется, может быть, а может и не быть. В принципе, ну, в Голливуде нет же названий, правда, никаких? Абсолютно. Нет, совершенно. И к ним любят их зрители, любят своих любимых артистов. У нас тоже, например, ну, просто у нас так принято было, что заходил народный артист Советского Союза Николай Крючков. А может быть, вышел бы просто Николай Крючков, я не знаю, как бы восприняли, если бы он без звания вышел. Кто его знает? Он, конечно, заработал народную любовь благодаря своим работам, своим фильмам.
так же, как и многие. Сейчас много есть актеров, которые сейчас быстро не могут получить звание, естественно, но у них уже по 20-30 картин за плечами, и они уже очень популярны, они очень хорошие, талантливые, они имеют право на звание. Я думаю, что скоро звания эти уйдут, наверное, потому что столько званий просто не наберут, столько, сколько артистов. Поэтому я думаю, что мне кажется, что... Вот я к этому равнодушно отношусь. Мне кажется, что это совсем не обязательно иметь звание. Совершенно не обязательно. Спасибо. Я хотела бы вот такой вопрос задать. Он обращен к, опять же, в поддержку молодых актрис, актеров. Вы дива. Вы такая очень большая звезда на небосклоне. Надо, чтобы люди видели ваши фильмы, смотрели. Вот, к сожалению, фильмы, которые я пересматривала в Ютьюбе, они не очень хорошего качества, не очень хорошего... Ну, очень нужно, чтобы их как-то реставрировали, показывали, потому что я хочу сказать, что на 7 ветрах я видела это созвездие, среди которых вы играли, и не могла понять, как вы так держались просто, как вы естественно играли. Это было поразительно. Вот маленькая девочка, юная совсем, и настолько естественно играли, это потрясающе. Вот в связи с этим вопрос. Вот молодые актеры, актрисы приходят. Вот были ли у вас какие-то сложности, что вы не могли текст роли запомнить, или вы не знали, как... У меня эти появились сложности, Люба. Они появились сейчас, понимаете? Скажу почему. Потому что сейчас все, особенно когда сериалы снимаешься, там тебе дают сразу текст. Ты уже с листа прочитала входить в кадр. Я этого не умею делать. Понимаете, в наше время мы так не работали. Нам все-таки мы заранее знали, что мы будем на следующий день играть. Мы знали полностью сценарий. Мы даже писали истории своих героев, чтобы узнать их то, чего в сценарии нет. А какова была их будущая, там, бывшая жизнь за кадром, за рамками сценария. Мы даже это приходили для себя придумывать, сочинять приходилось. Понимаете, сейчас этого нет. Сейчас как-то все быстро очень, быстро запоминают текст. Я этого не могу. Поэтому я тогда в юности, у меня сложностей эти не было. Во-первых, у нас были репетиции всегда. У нас даже когда заключался договор, то шло 10 съемочных дней, 5 репетиций обязательно. В договоре стояло. 100 съемочных дней, 50 репетиций. То есть, во-первых, режиссер, оператор, да уборщицы все знали сценарий наизусть. Они жили, это, они работая на картине, они жили этим фильмом. Жили жизнью героев этого фильма. И жили нашими жизнями. Понимаете? А сейчас, может быть, как-то поскольку, особенно я беру сейчас художественный фильм, наверное, у них нормально хороший художественный фильм большого режиссера, у него есть своя команда. И, конечно, там, может быть, они как придерживаются тому, как делалось это в Советском Союзе, как снималось кино. А вот в сериалах в этом отношении очень тяжело сниматься. Потому что все время разные режиссеры, разные операторы, которые тебя совершенно не понимают, не видят ни твоего лица, не знают, как тебя нужно снимать, снимают, абы снять, понимаете, лишь бы свет падал, и все, больше ничего не нужно. Вот это вот от этого становится сложно. Я думаю, что, наверное, молодым актрисам и актерам тоже, я не знаю, они другое поколение. Они совершенно другое, они живут в другом ритме. Они все по-другому воспринимают. Она берет, вот я знаю, мой партнер молодой, тот же Саша Давыдов, который я снимал в сериале, или там, не знаю, кто там, Катя, наша не певица, а актриса. Как наша? Катя Семенова. Да, которая актриса, имею в виду. Да, тоже Семенова. Я тех знаю, и я как не очень хорошо. Они обе Семеновы. Вот, и Катя, она берет лист, например, много текстов, раз, и уже пошла в кадр, готова. И она готова, даже и внутренне она готова. Вот они умеют как-то по-другому перестраиваться. Понимаете, у меня это на сегодняшний день не получается, к сожалению. Ну, я просто здесь хочу сказать, что Катя Семенова очень, очень талантливая актриса. Я очень люблю ее сериалы, на самом деле. Это не про нее я хочу сказать, но вообще очень тяжело смотреть русские сериалы по сравнению с западными. Не про Гусеву вы говорили случайно? Нет, я говорю про Семенову. Про Катю Семенову.
Да, я говорю, певица есть и актриса. Они обе мои подруги. Только я говорю всегда, певица и актриса. Да. И ту я люблю. И обе талантливые. Абсолютно. А вот фильмы, в которых вы снимались, вот там видно было, что и репетиции были, и что это качественно, и что не всем все равно. Это действительно можно было на любой кинофестиваль, конечно, выставлять, и это все серьезно. Андрей, у тебя остается вопрос? Ну, это может быть не вопрос. Андрей, только каверзных не надо вопросов задавать, а то я больше не будем. Женщина, поэтому больше не будем. Могу не ответить. Сейчас сам. Я знаете, что хотел сказать? Я хотел сказать, что у вас, по сравнению с актерами сегодняшнего дня, есть один, как мне кажется, очень интересный бонус, одно очень интересное преимущество. Оно заключается в том, это мое мнение, но я в этом уверен, что вам очень повезло сниматься в кино на кинопленку, на черно-белую кинопленку в хороших фильмах. И вот эта кинопленка черно-белая, она, как мне кажется, она создает ту магию, которой сейчас нет в современном кино, которое снимается цифровым способом, и кадр современный, он очень приземленный. В нем нет вот этой магии черно-белого фильма, снятого несколько десятилетий назад. И в этом смысле им сложнее. Они вынуждены, не имея этого ресурса в виде магии от кинопленки, все талантом брать. А с этим не всегда у всех все хорошо. И поэтому вот вы говорили здесь, произносили слово «небожители». Во многом это ощущение у зрителя создается благодаря кинопленке. Мы смотрим на Марлен Дитрих, на Грету Гарбо, нам кажется, что это небожители. Мы смотрим на вас, и нам кажется, что... И мы понимаем, что это легенды. Сейчас с этим сложнее. Вот вы согласны, что кинопленка создает магию? Да, я согласна. Это даже не только в кино создает, даже на фотографиях. И фотографии. Да, фотографии совершенно по-другому справляются, чем современные все эти щелкания на мобильные телефоны. Эти все цветные, казалось бы, все такие красивые, все там можно сделать из тебя красотку, а вот чего-то не хватает. Как вот, опять же, нет той души, которая должна быть заложена вот в черно-белом кино, в черно-белой фотографии. И качество там не то, и звук там не такой. А потом операторы, кстати, другие, ведь операторы тогда были, они были психологами, они же прекрасно, они чувствовали артиста, они чувствовали его вот чем он жил, они чувствовали, они это ощущали сами. Почему, вот, например, о «Зоре здесь тихие», вспомните, какие портреты этих девочек, да? А Шумский, Вячеслав Михайлович, какой был потрясающий оператор. А, например, к сожалению, я вот хотел сказать, Валерий Шувалов, вот он ушел из жизни, это мой бывший муж, который «Интердевочку» снимал, «Экипаж», вот сейчас коронавирус его унес из жизни, поэтому у нас такое немножко действительно горе в нашей семье, хоть это бывший муж, но отец моего сына. И вот какие он снимал, «Интердевочка», например, или «Экипаж», или «Царь Петр», «Царь Арапа» женил, понимаете, «Сказка стран», они чувствовали, вот, понимаете, они жили вместе с режиссером, с оператором, с артистами, это было одно единое, это была команда. Вот это вот самое главное, мне кажется. А сейчас вот операторов, у меня такое ощущение, я даже смотрю иногда фильмы молодых, вот молодые актеры на экране, актрисы. Сейчас красивых очень много актрис. Очень красивые, все хорошие, с хорошими фигурами. И мы, ну, я смотрю, господи, я же ее знаю. Ну, как же ты ее снял-то? Ну, неужели нельзя было немножко, ну, по-другому свет как-то поставить? Ну, что-то, ну, не знаю, выделить, как-то рисунок какой-то на лице сделать. Ведь портите, вы человека, и портите. Как бы она там ни играла, а уже внешний вид тоже очень много значит. Конечно. Направление света. Спасибо. Конечно. Характер создает все это. Я знаю, помогает. Что... Помогает. Операторы нам помогали раньше, между прочим. Ну, надеюсь, и сейчас помогают. Ну, хорошие, да, хорошие операторы. Конечно, есть же хорошие режиссеры, хорошие операторы. Но их единицы, честно говоря.
В основном идет ширпотреб, который, ну, к сожалению, столько, чтобы показывать сериалов каждый день с утра до вечера, сколько нужно снимать. Ну, это ужасно на самом деле. Да. Я не хочу о плохом говорить сейчас. И не надо. У нас фестиваль другой, совсем наш, как он называется, российско-британский сочинский фестиваль. Сифа, да? Сифа. Я все думаю, что такое Авер. Я спрашиваю, я что-то Авер спрашиваю Матвея, он английский же знает. Он говорит, ну это вот, что это такое Авер было? Сочи, интернет. Награда, да? Награда. Да еще какая у нас награда, Ирида, прекрасная. Вот я вообще очень фестиваль, который... Мне... Спасибо вам действительно, Любонька, за то, что в вашем фестивале... Вот 4-й год уже будет, да? Нет, сколько он уже? Это будет... Юбилейный 5-й в городе Сочи, но вообще по счету, по количеству кинофестивалей 8-й, потому что... А, 8-й, а 4-й в Сочи, да? Ну да, с 2015 года. 5-й город Сочи, 5-й. А, 5-й уже, да? 5-й. А, подождите, а с какого года? С 15-го? 15-й уже, по-моему. С 15-й? Вы были в прошлом году и Нет, это я-то, да, я-то была два раза. Вот, но что мне нравится, что вы действительно... Обращайте внимание на молодых режиссеров. Понимаете, что много в этом фестивале есть людей, которых, тех режиссеров, которых не знает наш зритель вообще. Понимаете? Они снимают хорошие работы, и они видят, наконец-то, хоть могут выйти на большой экран. Это очень здорово для них, для этих молодых, как вы называете, из других, которые республик приезжают, да? Смотрите, которые показывают жизнь своей республики, например. Конечно, это региональное кино. И региональное, да, кино. Вот это очень здорово, это необходимо просто, действительно. Кино. Да, так что спасибо вот за этих ребят. Вытащить. Вот это как раз вопрос, который я хотела задать, и спасибо, что вы ответили до того, как я задала. Мне очень важно вообще ваше мнение о нашем кинофестивале, и мне очень важно знать, если вы хотели бы, чтобы что-то там происходило, чего нет, и мы будем стараться это делать. Я хочу учиться у вас и у таких... Вы знаете, Любонька, я не могу сейчас ничего даже предложить вам такого, что-то интересного, потому что у нас же выставки, художественные выставки проходят, правда? Конечно, концерты проходят. Музыкальные концерты проходят, актерские, творческие мастер-классы проходят. Да, да. Практически все, там школы, мастер-классы проходят. Обязательно. У нас все есть, понимаете, даже не знаю, что можно еще нового вести. Но вам действительно благодарна за то, что все-таки вы как-то объединяете нас. Все-таки это британско-российский фестиваль, понимаете, все-таки вы объединяете вот этот, как вы сказали, это мост, да, на фестиваль, мост между нашими странами. Да. Так это же здорово очень, потому что мы действительно живем все одной жизнью. Мы люди все-таки одной земли, одной большого этого шарика несчастного планеты. И мы, конечно, живем все одной, наверное, какими-то одними желаниями, чувствами. Наверное, мы хотим, чтобы был мир на земле, чтобы не было-то коронавируса. Мы все с ним боремся. Мы хотим, чтобы счастливы были дети, чтобы солнце нам светило, дождь для нас лился, вообще гроза была для нас. Мы хотим хорошей жизни. Я думаю, что вот этот как раз фестиваль объединяет и наши культуры, наши взаимоотношения, наши интересы и нашу жизнь. Вот за это спасибо, за этот фестиваль. Действительно, очень нужен, я считаю, очень нужен. Вам огромное спасибо за эти слова. И дорогие коллеги, дорогие наши гости, любимая наша Лариса Анатольевна, на этой замечательной ноте мы тогда завершим нашу сегодняшнюю программу, и мы очень будем вас ждать в городе Сочи. А я вам обязательно буду звонить и сообщать, что у нас происходит. Передайте вечный привет Мохе от меня, огромный привет Мохе. Обязательно передам. Ладно, я его очень люблю. Передам. Он вас очень любит и уважает. Спасибо большое, до встречи. И всего самого доброго. До свидания.